Сыну 13 лет скрипит зубами ночью. О чем это говорит в телесно-ориентированной психологии? И можно ли через меня это проработать? Когда у нас ночью начинают скрипеть зубы, это в телесной психологии чаще всего про злость, то есть у нас спазмированы жевательные мышцы. И когда человек спит, ночью его тело расслабляется и начинают доигрываться те действия, которые человек не разрешает себе делать днем. В моей практике с симптомами детей до 16 лет я работаю со значимым взрослым. Смею предположить, что вы себе запрещаете злиться. И когда вы разрешите себе злиться, и не только злиться, но еще кайфовать от этого, тогда ваш ребенок автоматически научится проявлять злость днем и перестанет скрипеть зубами ночью.